Всем здравствуйте, с вами ваш любимый и неподражаемый Храпелкин. Я временно улетел в командировку, а если вы еще не поняли, сейчас ходилки-бродилки абсолютно безопасен, потому что у меня появилась сверхомега-спермадрочинатор. Одним выстрелом он уничтожит все его спермадроны, кончинаторы и всю его темную материю. К этому всему мне помогают разноцветные котята. Поэтому можете не волноваться насчет его обращения. При любой возможности я могу его испепелить нахуй. Прощайте, братва, на этом все.